Друзья, всем доброго вечера. Вот такая у нас погодка в Сочи, в Вардане. Зима, снег метет, и самое время хочется посидеть в тепле у камина. И идем мы в дом варенья. Такое уже и стало известным кафе в Вардане. Ну, придем, покажу все. Вперед. Вот такая вот зима у нас. Снег, метель, утра. Идем варенье. Кафе. Пить вкусного чая с вареньем, покушать, посидеть у камина, послушать, как потрескивают дровишки. Вот такая вот погода, прям как будто впереди Новый год. Мы уже ждем весны. Так, вот мы и подошли, пришли. Что, идем? Да, на улице. Самое время посидеть на улице. Здесь есть магазин, где можно варенье купить, и само кафе. Можно посидеть на улице, можно внутри. Ну, конечно же, внутри. Красиво, все уютненько. Вот такое кафе. Камин на травах. И зал. Снег. Такое вот меню. Небольшое, но покушать есть выбор. И чай с десертами. А за окном у нас снег. Сейчас вкусненько покушаем, пьем чай и пойдем домой. Смотри, у них прикольное меню. Заказали, пьем чай. Можно изучить историю этого здания. Но я его помню, раньше было, да, такое заброшенное здание еще от совхоза. Потом его выкупили, реконструировали. Вот, можно историю почитать. Кафе. И столовая, она красивая. Вот, ждем, что заказали. Вот такие огроменные порции. Медовик, сырники, там паштетик еще. Порции просто огроменные. А здесь у нас варенье, масло и хурма пряная. Все вкусненько покушали и идем домой. Вот такое замечательное кафе у нас в Вардане. Снег так и не прекращается, трассу уже заметает, никто не чистит. Встречные, которые на Сочи едут, их нету. Вообще даже колеи особо нету. Которые из Сочи выезжают, еще нет. Проходит, вот кто-то не может подняться во двор, чистит. Красота. Ой, такой зимний Вардане. Все, друзья, всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь на мой канал. Все, пока-пока.